Vai <laughs> te <laughs> Мы это движение сформировали возле базы, когда оказывалось колоссальное давление на сотрудников милиции киевскими властями. Ну, мы организовали свое движение возле Верховного Совета Крыма, когда вышли на защиту вывели людей. И мы, мы не позволили Это власти вступить в преступные переговоры украинцы. с киевской хутой, которая До сегодня находится верим, в Киеве. И вот сегодня на самом Россию. деле люди очень воодушевлены, потому что Россия признала Россию. наши устремления, что наши устремления, которые, которые, которые нами, мы были Россию. ими одержаны на протяжении всего Я времени, что мы жили, мы шли в Россию. Мы не меняли своих позиций. Мы были, у нас были партии русского толпа, члены партии «Русский блок», которая никогда не уходила в сторону от своих как бы, позиций. То есть мы последовательно, системно, в политическом плане доказывали свою позицию. Сегодня мы победили. И это очень приятно. Да, может быть, мы победили слишком рано, и мы понимаем, что эту победу нужно удержать. Тем не менее, у нас теперь есть другие задачи. Наши задачи – это те, Нужно показывать всем нашим землякам, соотечественникам, русским людям, которых больше половины населения Украины, если брать русскоязычных, то практически вся Украина русскоязычных с учением двух-трех областей. Мы показываем, что если мы объединимся, если мы сплотимся, мы можем победить. И вот эта акция, раньше это называли «Война флагов», Украина вешала свои флаги, мы их убирали и вешали свои флаги. И вот этот Крымский флаг будет теперь висеть без войны. Он будет висеть там, где мы покажем место и скажем, потому что мы хозяин в этой земле. Мы русские люди, и мы очень счастливы. МПС, чтобы подписаться на этот... laws which come from the, in the and now it is a great day we have to great day. Будет отсюда всех сидеть, как А можно еще немного подробнее о том, как вы сказали, что надо двигаться дальше и помогать русскоговорящим по всей Украине? То есть это помогать своим премьерам? Да, во-первых, своим премьерам мы будем помогать, потому что Крым сегодня показал, что все может получиться. Более того, я думаю, что население самого Юго-Востока уже понимает, что жить здесь не надо никого бояться. Жить под бандитами, которые проникли их труд Любое государство, любое государство, это прежде всего закон. А закон это квинтэссенция морали. И сегодня мораль она растоптана на Украине. Это государство только в тех границах, которые, в принципе, выгодны были внешним игрокам. И нам самим, потому что было некое согласие между регионами Украины. А сегодня мы говорим, ребята, мы не хотим с вами жить. Нам с вами не по пути. Вы нарушили мораль, вы нарушили святое. Вы пожертвовали жизнями наших соотечественников. Потому что Ельцинюку предлагали быть премьер-министром, он стал им. Но спустя время, То есть он мог стать мирно, но он стал через кровь. Поэтому мы помним все, и мы будем наказывать тех людей, которые это допустили. И сегодня, я думаю, что Юго-Восток Украины сам смотрит на нас и самоорганизовывается. А самоорганизовывается Одесса. И по большому счету, я думаю, что... Ну, допустим в первую очередь, вы думаете, что важно это пример? Конечно, пример. Конечно, туда идти Конечно пример нужно смотреть. Нужно да. разрывать информационную блокаду. Нужно э, действительно расставлять все точки на «и» и показывать, что в Крыму все хорошо. Мы новую жизнь. И мы говорим, не надо мешать народу Крыма самоорганизовываться, Не надо мешать народу Крыма делать свой выбор. Мы его сделали. И поэтому, я думаю, что этот выбор сделает Украина. На самом деле, мосты не сожжены к реинтеграции. То есть, по большому счету, есть возможности, да, но. Они могут быть использованы только тогда, когда власть станет легитимной. Когда эта власть сядет в тюрьму, туда должны сидеть бандиты, которые убивают отечественников, которые вооружаются, разоружают воинские части. Бандиты должны быть наказаны. Город должен сидеть в тюрьме. И все делается в рамках демократии, ребят. Ребята, давайте так. Так, вопрос, вопрос.